И вот долгожданный 8-й день месяца Зуль-Хиджи начинается следующий этап хаджа. Паломник одевает ихрам, выполняет те же действия, что и в первый раз, когда совершал умру. Полное омовение, стрижка волос, ногтей и организованными группами отправляются в долину Минна. На горе Арафат мы будем стоять и просить его о милости, о благодати для каждого из нас, для нашего народа, для всех мусульман. И я думаю, Аллах нас услышит, и мы получим ответ на свою просьбу от Него. Вот мы прибыли, это наша палатка. Здесь размещено около 100 паломников с нашего рейса, именно мужчины, женщины в другой палатке. В этой палатке есть все необходимое для проживания. Кондиционеры, в принципе, чувствуется прохлада. حكى شام دي أبسنوك ده المغلق ده كذا كخوجي حنجوش حنحكى شاد يعني ما تيجي نيس يجي ما ده فسيودي حقل وسي يسدي هلا وقتي خل نتيجة تقولي وس حد يحكي شخني دي خلدوش حم خنداس بقدر يعني شيء دي شيء مغلط يعني يقع عبادة دي جت بوه باب وزناه دي شيء دي دق دي عمرة جداد ناه دي دق ديال دي دق دي هدي خد بين وقت بيخاب بيفتح بيخاب ما يدي بس بيخاب بس وبيخاد يعني. Обычно количество палаток в Минне достигает 100 тысяч. В них проживает порядком 3 миллионов человек. Ранее паломники приезжали сюда со своими палатками. Однако в 1997 году тут произошел пожар. Погибло около 350 человек. После этого правительство Саудии приняло решение установить стационарные жилища с тефлоновым покрытием, которое практически не горит. Вот эта вот улица, на которой проживают ингушские паломники, справа и слева мужская и женская половина. Также здесь организовано все необходимое. Бачки для мусора, также для холодной воды. Здесь находятся напитки. Есть место, где можно взять омовение. Чуть дальше находятся кухни и душевые. Палатки достаточно просторные, каждая размером 64 квадратных метра. Вся территория Минна разделена на несколько частей. Каждая линия пронумерована. Это своего рода улицы в этом громадном поселении. Конечно же, на первый взгляд условия сложные. Сейчас паломники отдыхают перед обрядами хаджа. Как только солнце встанет снова над долиной Минна, настанет 9-й день. Верующие отправятся к горе Арафат. Руслан Албогачев, Иса Хазботов,